Вот вы, бабье, как вы храпите. Рот открыт, слюни текут, внутри что-то булькает. То дышите, то не дышите. Страшно же смотреть. А как храплю я? Ротик открыт, слюнка течет. Несколько раз просыпалась, а мой молодой муж подносит ко мне зеркальце. Ну, наверное, чтобы я проснулась и сразу увидела, какая я красивая. Вот это совсем другое дело. Я храплю эротично. И я не побоюсь этого слова, сексуально. Вот.